Процесс чихания сводится к следующему. Предшествующее ощущение щекотания в носу, глубокий вдох и наполнение легких воздухом, поднятие мягкого неба, сокращение передних дужек, зева, прилегание спинки языка к твердому небу, изолирующие носоглотку и ротовую полость, закрытие глаз, сокращение межреберных мышц, диафрагмы, прямых мышц живота, мышц гортани, закрытием голосовой щели, что создает повышенное внутригрудное и внутрибрюшное давление. И потом энергичное выдыхание с открытием носоглотки. Ответ по ссылке внизу.